Здравствуйте, меня зовут Адильбекова Жанар, я ваш лечащий врач, и сегодня я вам проведу станцию аускультацию сердца. Аускультацию сердца проводят по определенным точкам, и первая точка находится на уровне пятого межреберья слева, по средней ключичной линии 1 см внутри, и это верхушка сердца. Высушивается митральный клапан. Следующая точка находится справа, она находится на уровне второго межреберья, 1 см наружу от грудины. Высушивается аорта. Следующая точка находится симметрично, с левой стороны, также 1 см наружу на уровне второго межреберья. Высушивается легочная артерия. Следующая точка, номер 4, на уровне мечевидного отростка. Высушивается трикуспидальный клапан. Последняя, пятая точка, высушивается на уровне четвертого межреберья слева, 1 см внутри от средней ключичной линии. Точка Боткина-Эрба. Высушивается клапан аорты. Далее высушиваем на уровне верхушки сердца и высчитываем ЧСС в 1 минуту. ЧСС в 1 минуту 60 ударов. Тоны сердца ясные, ритмичные. Далее у нас характерный систолический шум на верхушке сердца. Патологии не выявлено.